Друзья, всем привет! Я Виктория, и добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня мы в гостях у Илоны в ее психологическом центре, который называется «Окно». Спасибо, Илона, что приняла нас. Всегда рада. Приходите. Отлично. Сегодня мы поговорим на самую, мне кажется, актуальную и важную тему, по крайней мере, для нашей страны. Я не знаю, в мире, наверное, не такая актуальная. Это Новый год. Мода пошла, все люди подводят итоги. Значит, в Инстаграм весь просто начинается уже быть заполоненным, значит, итогами года. И я начала думаю, почему же люди вот так любят подводить итоги под Новый год? Ну и я так понимаю, что здесь есть две тенденции. То есть первая тенденция, инстаграмная, я ее назвала, это когда люди хотят, как будто бы всем показать. Вот посмотрите, какой я классный. Такая вот нарциссическая идея о том, что сейчас все увидят, какие я там итоги достиг, что у меня получилось, и меня как-то оценят. Это вот первый вариант. А второй вариант, и вроде как, может, еще сам себя похвалю за то, что вот это у меня получилось. А второй вариант, мне кажется, тоже он такой противоположный, это когда, подводя итоги, мы как будто бы усиляем свою собственную тревогу о том, что мы что-то не успели. Например, подвожу я итоги, понимаю, что в этом году я не сделала вот это, вот тут вот там что-то, то, что хотела, не знаю, не сбылось, удовольствия себе такие вот не организовала в своей жизни. И с одной стороны кажется, что когда я это вижу, меня вроде как это должно подстегнуть к выполнению в следующий год. И может быть и да. Но с другой стороны начинается другая тенденция о том, что я какой-то не такой, у меня не получилось. Вон у всех них получилось, вон какие они итоги выкладывают, а у меня нет. И такая вот, не знаю, такой внутренний критик, он просыпается и начинает нас там изнутри вот так вот поедать и, конечно, усиливает тревогу. Тревога усилилась, и мы такие: до Нового года еще 10 дней, можно что-то успеть. И мы начинаем вот на этой тревоге пытаться успеть для того, чтобы унять эту тревогу о том, что у меня что-то не получилось. Вот для меня это выглядит именно так. И, не знаю, мне кажется, люди вот могут существовать в двух этих парадигмах. То есть итоги подвести для того, чтобы меня оценили, или итоги вроде как подвести для себя и что-то делать срочно, чтобы вот это вот угомонить. Как ты считаешь, подведение итогов это в принципе полезно с точки зрения психологии, или все-таки лучше вообще этим не начинать заниматься? Подводить итоги или не подводить, все зависит от того, насколько человек верит в саму эту идею. То есть, например, вот я не верю в то, что подведение итогов в конце года мне как-то вообще поможет. Мне не хочется похвалиться, мне не хочется что-то успеть. Вот я себе живу и живу, какие-то вещи, там, не знаю, замечаю, когда они происходят, от чего-то расстраиваюсь. То есть мне не надо. Я сегодня, перед тем, как ехать к тебе, я решила, что раз мы будем эту тему обсуждать про итоги, подведу-ка я итоги. Я не буду это выкладывать в Инстаграм, но я это выложу на YouTube. Так вот, я в этом году вышла замуж. Я начала активно вести свой блог. У меня там набралось на парфюмерном блоге такое нормальное количество подписчиков. Потом я... Что еще я сделала? Мы до сих пор делаем фильм. Как итог вообще, в общем, я подвела. Я в этом году ничего не разрушила. Это прям, когда я стала вот это перечислять, я думаю: ничего себе. Просто были года, когда я могла подвести такой итог. Я в этом году не пережила еще до сих пор тяжелое расставание. У меня закрылся бизнес. Я бросила театр. Я пошла учиться на режиссера и ничего не понимаю, я в полном ауте. И если бы я в тот год решила подвести итоги, я не знаю, как я вообще... это бы еще ухудшило. То есть понятно, что со всеми этими событиями я и так себя чувствовала не на высоте. А после подведения еще итогов этих всех неудач, я бы, наверное, вообще провалилась еще глубже туда. Я оценила все только с точки зрения разрушения или созидания. То есть если бы я начала оценивать: сколько ты там подписчиков набрала? Что тут смеяться вообще? На что там смотреть вообще? Не позорься. Вот так бы, да, конечно, я могла все итоги обесценить. А я так глобально посмотрела, думаю: вот это я выдала, вот это год у меня удался. Понимаешь, мне кажется, что когда мы подводим итоги, очень важен критерий, по которому мы эти итоги подводим. И вот в зависимости от этой призмы
мы, ну, как бы будем тоже, опять-таки, определенные вещи в этих итогах записывать. Например, если я решаю, что я хочу подвести итог и понять, что я вообще, какая я молодец, тогда я в эти итоги буду вписывать, ну, отличные вещи, которые у меня получились, которые мне, там, не знаю, удались, которые мне понравились. Если я хочу, не знаю, подвести итог какому-то своему социальному статусу, насколько я развился в социальном смысле этого слова, то тут может быть случиться какая-то история, что что-то у меня получилось, что-то не получилось. То есть мне кажется, перед тем, как садиться подписывать итоги, нужно ответить на вопрос, а зачем я это делаю и что я от этого хочу. Я весь год чувствовала, что я совершенно нерезультативна, я абсолютно ничего не достигла, я абсолютно ничего не сделала, я даже не закончила свой фильм до сих пор. И я себя весь год ругала. Но вот когда я неожиданно подвела итог этому всему, что происходило, я увидела одну позитивную тенденцию всего этого года. Но я не знаю, я это сделала вообще потому, что ехала к тебе. Думаю, надо это сделать. Просто чтобы поэкспериментировать. Я, потому что всегда разделяю, ну, вот, и до сих пор разделяю точку зрения, что ну, жизнь-то не заканчивается. То есть что это за итог такой? Завтра, вот, 31 декабря закончится моя жизнь, и прям реально начнется другая. Ну, может быть, с каким-то новым пониманием или видением, если мы, например, подвели итоги. То есть это все-таки может помочь, конечно, подведение итогов, конечно. Какое-то новое видение. Да. Ну вот я прям реально сегодня перевернулась. Да. Когда мы говорим о том, что у меня что-то получилось или не получилось, это получается, вот мы выдаем себе оценку. И это две разных как бы идеи, с которой можно вообще входить в Новый год. Подведение итогов может изменить взгляд, и тогда реально с 1 января может что-то и начать меняться. Да, потому что я обесценивала себя целый год, всю свою деятельность. А вот сейчас я увидела тенденцию, что я создаю, оказывается. Я не знаю, мне кажется, за 37 лет это у меня не часто случается, когда такой тренд наметился. И я, ну, по-другому сейчас смотрю на свою деятельность. Я сегодня с утра, когда проснулась, я думаю, ну, боже мой, ну зачем же мне ехать? Вот я приеду, мы опять запишем, я кучу времени потрачу, и опять это будет там на 20 просмотров, и я опять не, ну, это провальный ролик, вот я вот это вот все думаю, это не мотивирует меня действовать, честно говоря. Мне очень, то есть я продолжаю делать, но мне приходится делать через сопротивление это все. А когда я подвела этот итог, мне прям веселей поехалось. И я такая думаю, да какая разница? Это тренд созидания. Мне без разницы, что у меня такое в жизни вообще, может быть, первый раз наметилось, что я что-то создаю. Да? Какая разница, насколько это сейчас? Это же вообще... То есть тебя поддержало это прям очень сильно. Это меня поддержало, и это первый раз, потому что... Я даже итоги создала в этом году. Бинго! Да, потому что я итоги не подвожу. Возможно, я все время боюсь, что я сейчас себя окончательно туда... Да-да. Ну, правда, какой-то был у меня тренд жизни, я все разрушала. Я разрушила все до основания. Вот эти вот, то есть, с чем я вышла из своей семьи, я вообще разрушила на корню. И, видимо, уже удобрила и уже начала засеивать, ну, судя по всему. Вот это вот вообще офигенный итог. И хорошо, что я сейчас его решила подвести, а не в том году. Вот мы так с тобой говорим, что все подводят итоги, и это тренд, и там все дела. А ведь это тоже не совсем так. Это все делают тех, кому мы читаем, не знаю, видим, вот опять-таки в инстаграмах, там, в фейсбуках, ну, в соцсетях. А вот если выйти на улицу и посмотреть на людей, которые в суете носятся по магазинам, не знаю, пытаются купить какие-нибудь продукты к Новому году подешевле. Ну, то есть есть еще другое население, скажем так, России, которые не все сидят в соцсетях. И вот, ну, и у меня есть контакты, да, с такими людьми, мы общаемся, там не идет речи ни о каком подведении итогов. То есть там идет какая-то суета, не знаю, организовать вот этот вот стол на Новый год, и вот этого стоп-кадра, когда человек как-то погружается в себя и осознанно начинает думать, что у него вообще в жизни происходит или не происходит, как он вообще сам, такое задавание себе вопросов, вот у очень многих людей нет. Тут работает тоже страх о том, что если я остановлюсь и посмотрю на свою жизнь, я очень сильно разочаруюсь тем, что у меня есть.
Потому что если мы понимаем, что люди не могут остановиться, задаться вопросом о себе и о своей жизни, это значит, что живут по накатанной, плывут по течению, на автопилоте. Вот, надо под Новый год делать так-то, и мы делаем. Надо суетиться там, не знаю, сходить на 100 50 корпоративов, значит, мы пойдем на них. То есть, короче говоря, нету какой-то осознанности или какого-то вот соприкосновения с собой, да. Потому что мне кажется, что соприкосновение с собой под Новый год – это, наверное, самая классная функция Нового года. И бог-то и с ним. Кто-то итоги подводит, кто-то желания пишет, кто-то просто как-то внутри себя отвечает себе на свои вопросы. И прекрасно. Но вот то, что мне очень нравится, это возможность побыть с собой в этот период времени. А когда мы оттуда убегаем и не стремимся, вот я не подвожу итоги, но так или иначе все равно перед Новым годом я внутри себя прямо, не знаю, какую-то ревизию, что ли, подвожу. Я это никуда не выкладываю, но мне самой с собой важно вот это как-то, не знаю, проговорить, посмотреть на это. Вот. И грустно от того, что не все это делают, и что у нас многие люди живут вот по такой накатанной автопилотной схеме. Еще я хотела поговорить вот как раз-таки про это новогоднее настроение и про грусть. У меня ни одной такой, оказывается. Да. Я вчера поспрашивала, оказывается, многим людям грустно перед Новым годом, хотя бы потому что, знаешь, какой-то есть... Ты готовишься, ты в таком подъеме находишься до 31 числа, потом 31-го ты полночи ешь, пьешь, а 1 числа просыпаешься, и ничего не поменялось. А ты был на очень высоком уровне эмоций, энергии, и вот здесь 1-го у тебя просто все упало. Детскую часть нашей души, внутреннего нашего ребенка, то ему очень хочется верить в чудо. Наше сознание, веря в чудо, оно начинает вот очаровываться. Надо повеселиться, надо позитива, сделать так, чтобы и платье, и стол, и все было прям феерично и эйфорично. Потом мы этого не получаем и разочаровываемся. И наш внутренний ребенок, он продолжает оставаться травмированным. То есть он хотел, а в итоге и не сильно получил. Или, например, он подготовился весь такой красивый, а праздник был каким-то невеселым, например. Поэтому вот для того, чтобы создавать... и грустим мы как раз по той причине, что многие из нас, если мы находимся во взрослой реалистичной позиции, мы понимаем, что не получится. Может не получиться такой эффект, который хочет наш внутренний ребенок. Вот этого фееричного, эйфоричного веселья. Но мы ведь тоже можем как-то нашему внутреннему ребенку создать все-таки условия для веры в чудо, в что-то прекрасное. И я скорее говорю про задавание себе вопроса, как я хочу провести этот Новый год, то есть что для меня важно. Не знаю, чтобы это была какая-то теплая компания, где я могу близко с кем-то пообщаться. Это может быть не веселье, но это могут быть те люди, которые душевно мне с ними хорошо. Я себя чувствую естественно, я могу что-то про себя рассказать. Мы даже поиграть во что-то можем, и это будет от души, а не потому, что надо в Новый год веселиться. И вот как раз вот эти вещи, они могут для нашего внутреннего ребенка создать вот такую почву теплоты и веры в доброе и хорошее. И мне кажется, к празднованию Нового года вот можно из этой идеи подходить, о том, как бы мне хотелось эту ночь провести так, чтобы вот эта вера в любовь и в доброту, она у меня как-то внутри поселилась и пошла со мной в следующий год. Про веру в приметы новогодние. Мне просто интересно твое мнение, как психологу, узнать на эту тему. Да. Я считаю, не знаю, откуда я это взяла, друзья, может, это вообще я где-то придумала, как первые 12 дней января ты проведешь, такие у тебя будут и 12 месяцев. И я всегда прям думаю, лишь бы не какой-нибудь вообще полный капец, какой-нибудь день. Прям вот, и думаю, вот извини, у кого-то такие 12 дней. Вот если ничего 12 дней не происходит, там первые 10 дней точно ничего особо не происходит. Я думаю, такое вот у тебя будет вот века, сорян. Почему я в это верю, и прям вот меня с этого не сдвинешь? Вот я не сдвинешь меня с этого. То есть ты не хочешь отказываться от этой веры? Что значит отказываться?
Что значит отказываться? Ты мне еще скажи, что если ты вернулась домой и потом не посмотрела в зеркало, все будет нормально. Ну правда, ей-богу. Или зашила на дорогу, что все будет окей. Ты мне хочешь это сказать? То есть ты в это не веришь? Я в это верю. Ну, в смысле, ты веришь в приметы, но не веришь, что если так не сделать, то будет все хорошо. Конечно, не будет. Ага. Естественно, не будет. Илона. Это называется магическое мышление. Вот оно, значит, у меня магическое мышление. Да. Это там типа вилка упала, там ссора будет. Да, вилка упала, женщина придет. Женщина придет. Всегда так, с самого детства. Я как узнала, мне рассказала подружка в детстве. Она говорит, смотри, сейчас я уроню ложку, и придет женщина. Вот смотри. И она пришла. Да, я понимаю. Вот смотри, нашей психике важно, чтобы все было спокойно, безопасно и понятно. И вот вера в эти приметы, она нам создает эту как бы безопасность. То есть это попытка контролировать внешний реальный мир. То есть если вилка упала, значит я точно знаю, что придет женщина, и для меня это не будет каким-то сюрпризом. Я не буду удивлена, я не буду, не будет неожиданностей. И поэтому мне как бы становится спокойно. Я такая, все хорошо, например. То есть для психики это важный элемент для вот создания такого спокойствия и безопасности. Она правда пришла. Я понимаю, но и так работает. Знаешь, у Юнга есть вот это понятие синхронии. То есть это, грубо говоря, то, во что мы верим внутри, оно реально происходит. И если я верю, что, все мужчины вот такие-то, то я, наверное, буду встречать именно таких мужчин, в которых я я там думаю. Я знаю про вилку. Про вилку, я поняла. И про 12 дней первого месяца января года. Это точно работает, Илона. У меня нет. Ты не знаешь. Приходи на консультацию к верующей колдунье, да. Слушай, мне кажется, вопрос веры. Если веришь, будет работать. Не веришь, не будет работать. Хочешь верить, верь. Я не могу себя заставить во что-то верить. Я же почему-то в это прям поверила. Почему? Наверняка, потому что случились такие события, которые эту веру подтвердили. И поэтому она стала внутри устойчивой. То есть вилка упала, женщина пришла. Точно есть так. На самом деле есть примета, в которую я верила. И потом она прям вообще развалилась. Вот эта примета, сплю на новом месте и приснись жених. Такие вещи про меня сейчас выяснятся. Вот родственники мои посмотрят, подумают, кошмар. В общем, это еще было как раз первые числа января. Ой, я вспомнила тоже, сейчас расскажу про свою примету. Вот, и первые числа января, кстати, совпало. Я, значит, каждую ночь это говорила. И мне снился парень один, вообще какой-то, не пришей кобыле хвост. Я думаю, что он мне снился? Каждую ночь снился. Каждую. Я думаю, кошмар какой вообще, не пришей. Почему он? Естественно, ничего не было. Естественно, какой он мне жених? Вообще никто, и звать никак. И так и осталось. Да, не случилось. И я вот в эту примету вообще не верю. Спокойно себе приезжаю на новое место, ложусь спать, и никогда это не говорю. Думаю, даже если мне будет сниться хоть каждый день, это не работает. Я говорю, мы верим в те приметы, которым мы нашли подтверждение в фактичной реальности. То есть вот тогда вера наша укрепляется. У меня была примета: чешется левый глаз, значит, это к слезам. Эту примету разрушил мой муж. Когда я ему говорила, ой, у меня чешется глаз, я там скоро буду плакать или что-то случится, он мне начинал говорить, нет, я вообще знаю другую примету про левый глаз. Левый глаз это там то-то. Сейчас, когда я говорю, у меня левый глаз чешется, мы уже ржем, потому что он говорит, ты же знаешь, к чему это. Это ни разу не к слезам, а это к чему-то. Не помню, то ли про смех, то ли про деньги, какую-то вот эту тему он мне говорил. И реально перестала, понимаешь, я перестала плакать, когда у меня чешется левый глаз. Вот я в шоке была. До этого я всегда рыдала. Если левый глаз зачесался утром, значит, я вечером точно буду плакать. Конфликт случится или просто я расстроюсь. А сейчас вот посмотри-ка, нет, не плачу. Слушай, я бы с удовольствием от этой приметы про 12 дней избавилась, потому что это как-то слишком меня ограничивает. Что там, то есть как ты проведешь каждый день, то и будет 12 месяцев. Что тебя смущает тогда? Вот делаешь себе 12 дней прекрасных, и потом каждый месяц уже понимаешь, что у тебя будет происходить. Очень, очень круто, мне кажется. А если там не произойдет то, что я бы хотела, или это будет скучно и все 12 дней, мне бы все-таки хотелось спонтанности, хотелось какой-то того, чего мой вот этот вот мир сейчас не вмещает. Есть же то, о чем я даже не догадываюсь. Но вот теперь смотри, если, например, ты хочешь расширить свои границы,
но ведешь себя по какому-то, ну, там, скажем так, старому принципу. Ну, вот эти 12 дней жить и, значит, вот верить, что будет так. Тебе, ну, как-то страшно, что ли, отказаться от этой идеи? А как себя заставить перестать в это верить? Это можно сделать усилием воли? Ну, мне кажется, что да. Это, ну, да. Ну, вот, например, какой бы мне такой пример-то привести? Не, ну я как актриса могу это понять. Но я как актриса могу держаться ровно вот на время съемки, на время репетиции или там спектакля. Но держаться по жизни, вот верить в то, чего на самом деле, ну сейчас, допустим, нет, мне тяжело, мне не хватает на это концентрации, энергии, это же много сил на это уходит. Вот ты выходишь как актриса на репетицию 4 часа, у тебя очень много энергии уходит, ты как вагоны разгружаешь. И это усилием воли я верю во что-то. Я придумала, на 12 дней мне хватит веры. Ну. И если я первые 12 дней буду верить во что-нибудь другое, вот я поняла, Так. мне надо во что-то другое верить, я не могу ни во что не верить. То есть если я не буду верить в эти 12 дней, мне надо придумать во что-нибудь другое верить. Вот. И сконцентрироваться на этой вере и на время я могу. И если я за это время найду подтверждение этой новой своей идеи, то я буду верить в нее. Слушай, ну вот смотри, если ты говоришь, что ты сегодня ехала и подводила итоги, и они такие очень для тебя удивительные, эти итоги, и вдруг обнаруживается новая тенденция в своей жизни, то тогда, например, если вспомнить эти итоги, то во что бы ты сейчас могла поверить после того, как ты такие итоги подвела? Что это может быть за вера какая-то новая? Ну, это вера о том, что я могу... Вообще, это же... Я говорю, что я начинаю создавать. Значит, я могу увидеть материальную реализацию своих всех внутренних ресурсов. Реализовать свое творчество, но уже не просто на словах или там в уме, а я увижу то, как оно живет и как оно... Это знаешь, когда ты вот снял фильм или написал сценарий, и он начинает работать, он тебе не принадлежит, ты его не контролируешь, он живет, и ты, когда вот я писала для бизнес-театра сценарий, я их отдавала и приходила, ну, мне же с Валей посмотреть, как это происходит. Я смотрела и думала, меня дух захватывало от того, что это же я написала, и вот теперь оно у других людей живет, причем оно трансформируется, меняется, и оно уже не мое, оно уже какой-то вот их конкретно в данный момент, и совсем уже по-другому выглядит. И я думала, офигеть, из моей головы что-то теперь живет в этом мире. Если бы я сейчас тебя консультировала, я бы тебя дальше попросила бы это утрировать и сказать, во что вера появляется в душе. Но это вера в то, что я могу реально родить что-то, что будет жить в этом мире, уже без моего участия. Я не знаю, как оно будет жить, на самом деле. Я никогда не знаю, как это будет. Ой, Вика, это сейчас такой бальзам на мою душу. Психологическую. Подведи итог. Итог работы хотя бы со мной там. Да нет, тут даже вопрос не в моем участии, как сказать-то, в том, что с тобой это происходит, а это показатель психических процессов, которые происходят у тебя внутри. Ну, то есть я помню то, что было в начале, и то, как это сейчас трансформируется вот в такую веру. Это очень круто. Я вообще прямо сижу, и я радуюсь за тебя. То есть не за себя, что как-то, а за то, и я очень вообще как-то благоговею перед тем, что я могу этот процесс наблюдать. Потому что ты в нем и участвуешь. Там столько сопротивлений, столько всего было, и сейчас это вырисовывается вот в такую веру. Мне кажется, это очень круто вообще. Да, вот такой у меня получается подарок под Новый год. И спасибо тебе вот сейчас за этот разговор, потому что вот он, и за то, что ты со мной встретилась, потому что только когда я поехала к тебе, и только ради вот этого, да, опять же, ради своего, вот того, что у меня рождается из головы, только ради этого я подвела итог. И у меня перевернулось мое сознание, по сути. И получается, что вот я в процессе создания творческого продукта очень сильно меняюсь сама. Мое творчество меня меняет.
И это очень круто. Вот. Я верю, получается, я верю в свое творчество. Вот во что я теперь верю. Да. Ну вот ты можешь вот 12 дней поэкспериментировать и побыть в этой новой вере. Да, ну это не ограничивается 12 днями, это даже не ограничивается уже вообще днями на земле. Творчество, оно... Если я, не дай бог, конечно, что-то со мной случится, мои ролики на YouTube продолжат жить. Эта идея, она побеждает даже смерть. Даже страх смерти побеждает. Потому что смерть — это то, что для меня всегда обесценивало вообще всю жизнь. Я думала, да зачем мне идти что-то делать, если я вот когда-нибудь умру, зачем мне все это делать? Меня правда накрывала такая идея, прям очень сильно накрывала. И теперь эта идея фиг меня накроет так сильно. Потому что, я говорю, творчество, оно побеждает вообще любое время. И эти 12 дней — это смешно для творчества. Для него вообще нет времени. Нет цифр для него вообще никаких. Мне сейчас прям очень понравилось, как мы с тобой поговорили, потому что получается, что ключевая идея подведения итогов года, она может заключаться как раз вот в этом вопросе. Во что я верил, например, и во что я уже теперь не верю, но верю, и во что в другое теперь я, например, начинаю верить. Или моя вера, она остается прежней. То есть вопрос про веру, потому что именно вот те идеи, в какие я верю, они в моей жизни там начинают работать. Да, то есть получается, что подведение итогов может вам сказать, в то ли вы верите, друзья. И как мы с Илоной сейчас выяснили, все-таки волевым усилием можно начать верить в другое. Поэтому подводим итоги. Если видим, что наша вера нас куда-то ведет к чему-то, чего мы, даже не то, что не хотим, к чему-то разрушающему нас. Я когда говорю про разрушение, я разрушала не себя, я разрушала вокруг то, что мне мешало и ограничивало. Да. То есть то, что разрушает именно вас. Вот если ваша вера вас разрушает, то, возможно, стоит ее пересмотреть и найти другое, попробовать во что-то другое поверить, волевым усилием. Это можно сделать. Я сейчас это прям на ваших глазах это произошло со мной. Это возможно. То есть вы начинаете верить во что-то другое. И опять в конце следующего года можете подвести итог. Потому что все-таки надо дать время вот этой вере поработать. То есть подводить итог через 3 дня — это рано. Через полгода тоже рановато. А вот через год уже точно можно подвести хороший такой водораздел. Илона, спасибо большое, что ты приняла нас в гостях у себя в центре. От меня огромное спасибо. Я получила, вообще практически консультацию без консультации. У меня какие-то осознания меня накрыли уже, когда я сюда ехала. Сейчас вообще они будут разворачиваться. Да. Спасибо тебе огромное. Друзья, скажи что-нибудь. Я желаю всем в новом году верить в хорошее и любить. Мне кажется, любовь — это тоже очень большая сила, которая нас может поддерживать в разных ситуациях. Поэтому желаю вам следующий год провести в любви к себе, к окружающим, к миру. С Новым годом! Спасибо тебе большое. Друзья, пишите в комментариях, в какие приметы верите, какие для вас позитивные, от каких хотели бы избавиться, подводите ли итоги, видите ли какой-то позитив в этом, какое у вас настроение перед Новым годом, суетитесь или нет. Расскажите, мне очень интересно. Встретимся в комментариях. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх, нажимайте колокольчик. Всех целую. Всем пока!